Викторианская эпоха давно закончилась, но ее стиль, претерпев некоторые изменения, по-прежнему жив. Конечно, не каждый дом или квартиру можно оформить в викторианском стиле, но вот приобрести и установить подобный камин может практически каждый. Создание интерьера гостиной в доме начинается с камина. Чугунный камин фирмы Шенгри поможет вам достичь гармонии и целостности выбранного стиля. Великолепное качество исполнения камина и его цена сделают вашу идею реальной и легко выполнимой. Компания Шенгри – это один из крупнейших производителей и мировых экспортеров каминной продукции. За долгие годы своего существования компания завоевала высокую репутацию надежного партнера на международном рынке. Стильный, практичный и долговечный чугунный камин со встроенной топкой, декоративным обрамлением в виде чугунного портала и литой верхней полкой украсит интерьер вашего дома, придав ему изысканный и неповторимый вид. Камин выдержан в викторианском стиле, полностью отлит из чугуна, покрыт черной термостойкой краской с элементами шлифовки. Сопряжение между топочной камерой и порталом выполнено в виде уплотненного замка с фиксацией соединений с 4 металлическими болтами. Открутив болты и отсоединив топку от камина, можно использовать каминный портал отдельно для возведения другого камина и создания того или иного архитектурного ансамбля. Топка снабжена съемной каминной решеткой и открывающимся чугунным люком для регулировки отверстия дымохода. После того, как дрова в камине прогорели, люк можно закрыть, перекрыв тем самым выход потока теплого воздуха наружу. Камин весом 82 кг не требует под собой возведения мощной фундаментной основы, а габаритные размеры 930 мм в ширину и 990 мм в высоту позволят установить камин в самой небольшой гостиной. Особое внимание обращает на себя внутренняя глубина топочного отсека 270 мм, выполненная по европейским стандартам, как в лучших домах Англии времен правления королевы Виктории. Небольшая глубина топки в сочетании с чугунным основанием камина направлена на отдачу и сохранение тепла в каминном зале, что нельзя сказать о каминах с большой топочной камерой. Камин практически готов к установке. Единственное, что потребуется, это возвести дымоход. Опытные печники готовы взять на себя вопрос по установке данного камина с привязкой его к тем или иным интерьерным решениям. Сибирский центр печного и каминного литья предлагает беспрецедентно низкие цены на данные камины, поэтому, остановив выбор на нашем камине, вы не только подчеркнете уникальность и неповторимость своего интерьера, но и в разы сэкономите свой бюджет. Мы ждем вас по адресу: город Новосибирск, улица Большевицкая, дом 177, офис 204. Бесплатный телефон для справок 8 800 505 0890. Наш сайт www.promagro.ru.